Появление ребенка в семье – это, пожалуй, главный момент в жизни родителей. И хочется запечатлеть и сохранить на долгие годы моменты об этом счастливом дне. А помочь с этим могут детские метрики. С вами мастерская D&T. Мы покажем и расскажем, что такое метрика. Давайте разберемся, что же такое метрика. Метрика – это первая информация о только что появившемся на свет человеке. Дата и время рождения, рост, вес и пол. Хотим выделить, на наш взгляд, несколько популярных вариантов метрик. Вышитая крестиком или бисером, плакаты или постеры, метрика из дерева или фанеры. Данный вид метрики может быть изготовлен в виде рамок для фотографий или просто из имени малыша с подвесками. И сегодня как раз покажем вам процесс изготовления последнего варианта, потому что вышивать крестиком мы не умеем, да и художники с нас еще те. Изготовление метрики начнем с подбора макета. Ссылка на макет будет в описании. После подбора макета переходим к фрезерованию заготовки на станке ЧПУ. Кстати, в качестве материала мы выбрали фанеру. Наша метрика будет из нескольких слоев и двух видов фанеры. Нижний слой, он же основной, будет из 7 мм фанеры, а рамка и два слоя имени будут из 4 мм для придания объемности и 3D эффекта. Только что закончили вырезание основного подкладочного слоя. Все контура были вырезаны фрезой диаметром 3 мм. Друзья, пока станок работает, есть пару секунд для того, чтобы подписаться и поставить лайк. Будем вам за это очень признательны. Сейчас идет процесс вырезания среднего слоя с именем и рамками под фотографии. Для ускорения ролика мы не будем показывать вырезание всех проходов. Покажем только первый и последний. На основном слое было 4 прохода, а на двух остальных по 2. Да, как видно из имени, метрика у нас будет для девочки. Снизу на рамках имеются отверстия, на которые будут вешаться подвески с данными, теми самыми первыми и основными параметрами малыша. Когда средний слой дорезался, сразу приступаем к третьему, он же последний слой нашей композиции. Он состоит просто из имени и служит только для придания объемности. После вырезания нашего многослойного пирога приступаем к самому интересному моменту фрезерования. Это вырезание подвесок. Для этого поменяем фрезу на 2 мм. Подвесок будет 4, каждая с разной фигуркой. Фигурки можно выбирать любые, какие только пожелаете, ограничившись вашей фантазией. Мы же выбрали ангелочка с датой, будильник со временем, гирю с весом и коляску с ростом. По завершению фрезеровки нужно прошлифовать все элементы. Пройдемся орбитальный шлиф машиной со 120 зерном. Сделаем это с двух сторон заготовок, для того чтобы краска лучше легла. Главное не переусердствовать, чтобы не поломать мелкие детали. Те места, где машинка не смогла убрать ворс, пройдемся руками с кусочками наждачной бумаги.
Напишите в комментариях, как вы избавляетесь от ворса на торцах. Когда все детали стали гладкими, переходим к примерке деталей перед покраской. Накладываем слои друг на друга для нахождения нужного ракурса. После выбора идеального положения обрисовываем карандашом каждый элемент для запоминания его места. Теперь приступим к покраске. Использовать для этого будем художественную акриловую краску. Она отлично укрывает деревянные поверхности. Для покраски мы выбрали 3 цвета. Белым мы покрасили рамку и пару подвесок. Фиолетовый, им будет покрашен фон для имени на основном слое. И розовый цвет, которым мы выделили последний слой имени. Он отлично будет смотреться на контрасте с фиолетовым. И 2 оставшиеся подвески тоже будут розовыми. Плюс акриловой краски в том, что когда мы докрашивали последние элементы, первые полностью высохли. Полное высыхание краски заняло не более часа. После высыхания приступаем к сборке. Для этого используем клей ПВА с коротким временем схватывания. Промазываем тонким слоем места, где будут рамки с именем на нижней фанерке, и склеиваем со средним слоем. В тех местах, где будет еще слой, можно применить степлер для большей надежности. Нижнюю часть фиксируем прищепками и струбцинами. Ждем минут 20 и клеим дальше. Промазываем клеем пустое место на имени и скрепляем с последним слоем фанеры. Фиксируем все это дело прищепками и струбцинами. Чем будет больше фиксации, тем для себя будет спокойнее. Наступил момент наведения красоты, а именно привязывание ленточек для подвесок. Ленты мы использовали тоже 2 цветов – белые и розовые. Для продевания ленты в отверстие можно воспользоваться тонким предметом, например шпажкой или как мы надфилем. Когда все ленты продеты, выбираем оптимальную длину и завязываем бантики на наших подвесках. Главное все делать внимательно, чтобы после привязывания все цифры читались в правильном направлении. Мы выбрали расположение подвесок в таком порядке. Вы можете менять их положение местами. Все зависит от вашего вкуса. Процесс монтажа подвесов на стену мы не показали, так как там ничего сложного нет. И данный процесс мы показывали в ролике про полочку для икон. Ссылка будет в подсказках. Вот такая красота в итоге у нас получилась. Ждем ваших комментариев, чтобы вы еще добавили в данное изделие. Не забываем подписываться на канал и ставить лайки. Осталось только вставить фотографию маленькой принцессы. А данная метрика была подарком для семьи Николая и их малыша. Еще раз хотелось поздравить маму малыша и пожелать ей здоровья и скорого восстановления. А Танюшке расти счастливой и здоровой на радость родителям. С вами была мастерская D&T. Всем пока!